Сегодня я хочу попробовать оттереть нагар со стекла печи камина. Как известно, у печей каминов, особенно когда переводишь их в режим долгого горения, есть большая проблема с нагаром на стекле. Частично он, конечно же, сам обгорает, но в остальной своей части остается. Вот в тех местах, где пламя не касается стекла, остается вот такой вот нагар. Если обычная копоть легко стирается просто смоченной в воде тряпкой, то вот этот вот нагар, он оттирается очень тяжело. Отмывая дома плиту, мне пришла в голову интересная мысль, чем это легко и быстро оттереть, потому что здесь я уже тер ацетоном и бензином, растворителями, калоша, керосином, даже спиртом. Ничего не помогало. Сейчас попробуем все это дело оттереть. Чтобы оттереть этот нагар со стекла, я решил воспользоваться вот таким вот средством для удаления загрязнений с стекла керамических поверхностей плит. Ну, как с рекламы на ютубе, я не знаю, на всякий случай заклеил название. Бренд жидкость стоит порядка 200 рублей. Купить вы можете в любом хозяйственном магазине в отделе бытовой химии. Эта вещь недорогая. Что касается мытья посуды и мытья плиты, то вещь просто штука термоядерная. Запах дает просто нереальный, дышать невозможно, бьет очень сильно в нос. Действует она очень просто. Наносите это средство на поверхность, разбрызгиваете. Буквально минут через 5 просто стираете всю грязь тряпкой, и поверхность у вас сияет. Ну, в принципе, я даже очищал этой штукой линолеум, очищал всякие старые сковороды, посуду. Ну, моет вообще просто шикарно. Работать обязательно необходимо в перчатках, потому что эта штука, она вам реально разъедает кожу. Если вы не будете использовать перчатки при мытье вот этим средством и его аналогами, то у вас просто-напросто слезает кожа с пальцев. Ну и еще какой-нибудь нам понадобится ветошь, чтобы все это стирать со стекла. Сейчас я подготовлюсь и продолжим запись дальше. Так, ну вот я уже подготовился, одел перчатки, немножко застелил пол, потому что пол деревянное, на всякий случай. Итак, ну что ж, наносим средство. На самые загрязненные участки. В инструкции средства написано еще, что оно отмывает застывший белок, еще что-то. Так, я думаю, имеет смысл сходить за зубной щеткой, но пока подождем. Кстати, вот обратите внимание, можно смотреть, как пена уже темнеет. Видите, какая темная пена сходит? Значит, что средство действует. Кстати, вот это средство не такое ядовитое, как то, которое было у меня до того, которым пользовался дома. Так, ну что здесь у нас? Грязь немножечко разъедается. Да, потому что видно сразу вот по цвету этой пены. Так, ну сейчас, наверное, еще немножечко побрызгаю. И через несколько минут продолжу съемку. Прошло вот 5 минут. Обратите внимание, вот я еще раз брызну, какого цвета сходит пена. Очень хорошо видно с этой стороны. Так, я тут вооружился. Вот, кстати, смотрите, здесь этот край уже почти сам отмылся. Смотрите, как вся чернота сходит. Пока тут эти 5 минут прошли, я вооружился инструментом. Вот таким. Попробуем немножко все это оттереть. Все.
Даже не нужна никакая щетка, это просто все отойдет у вас тряпкой на ура. Я думаю, щетка даже мне никакая здесь не нужна. Смотрите, как все прекрасно оттирается. Я не знаю, там, какими средствами нужно чистить это стекло, да? Но вот вы сами все прекрасно видите, да? Как легко просто все это оттирается. Так, щетка не нужна, можно просто воспользоваться тряпочкой. Мне одной рукой это неудобно делать. Мы сейчас попробуем. Так. Сделаю на одном стекле для примера, да? Ну вот, вы можете посмотреть результат. Это буквально 5 минут для нанесения. И стираем все тряпкой. Стекло у нас чистое. То есть для сравнения, давайте я вам еще покажу. Вот так вот, что стекло у нас чистое, какое оно было и какое стало. Поэтому вот обычные средства для мытья стеклокерамических плит отмывает стекло вашей печи, камина просто на ура. Ну что ж, мой эксперимент удался. Всем большое спасибо за внимание. Всего доброго. Всем пока.